фильма, где нет ни режиссеров, ни гримеров, ни операторов, ни осветителей нет, где занято огромное количество актеров. У каждого есть своя роль, сверхзадача и текст. Мы персонажи фильма, без лицевой обложки, без сантиментов, без интриг, без аккомпанемента, где нет ни лжи, ни правды, где все настолько явно. Сюжетная линия, главная линия, жизнь. Один большой сценарий, сочиненный нами. Не записываем в книгу, так запоминаем. До конца еще не знаем, что будет в финале. Но заряжаем и снимаем, снимаем, снимаем мотор. Персонажи фильма, ай, на черно-белой пленке, ай, играем очень тонко, почти невидимы швы, где нет статичных кадров, одна сплошная гонка, без крупников, все общим планом, как бы со стороны. Мы персонажи фильма, практически немого, с букетом спецэффектов разных трюков, без каскадеров, без дублеров, и всего один дубль, одно неверное движение. Что? Позыва снято! Жизнь. Один большой сценарий, сочиненный нами. Не записываем его, так запоминаем. До конца еще не знаем, что будет в финале, но заряжаем и снимаем, снимаем, снимаем мотор. Персонажи фильма, а не телесериала. Конец и никакого продолжения с хэппи-эндом. Мы персонажи фильма, жаль, хороших фильмов мало. Все, снято, спасибо.